Всем огромный-огромный привет, мои дорогие-дорогие друзья. Ребят, мне опять пропал тигр. Опять я не знаю, где он. Кто-то его опять утащил. А у кота, по-моему, заволосела подмышка. Ну ладно, значит, ребят, есть о чем поговорить. В первую очередь. Значит, позавчерашняя лепешка, самая последняя, вышла она, по-моему, в 22 часа, у Быковой 12 минут, или там 13, ну не суть, где Быкова показывает масло и говорит: вот, вы думаете, я сейчас спать пойду, да херушки вам, ага, я, говорит, такая работница, это вы все ляди такие, я сейчас, говорит, буду топить масло. Ага, вот 3 часа буду, значит, здесь сидеть безвылазно. Ладно, все, значит, ей стали писать: Оля, а когда же ты спишь? Оля, значит, ой, там, ты такая бедная и несчастная, и так далее. Следом выходит у нее ролик, значит, на следующий день, где она показывает нам масло и говорит: я, говорит, буду сейчас топить там чуть ли не 100 килограмм масла вчерашнего. Ёшкин ты кот, блин, звездливый. А чё ж ты ночью-то делала? Я говорю: ребят, либо она действительно без вранья и дня прожить не может. Нет, ну ты вчера говорил, я сейчас ложиться не буду, вот масло. Я еще посмотрела так, там кусман такой маленький, говорит, промытое масло. Ага, вот это вот как было, у нее, значит, как масло взбивается, так она его чувствуется, положила куда-то, все, и типа будет взбивать. Ага, а на следующий день опять-таки она будет, значит, топить вот это вчерашнее масло. Я говорю: ну, звездоболище. Значит, что по ролику? Светка уже запряженная работать на молочной кухне. Я смотрю, она там и кастрюли намывает, и маслобойку уже моет, значит, ведра, все, говорит, вот 10 штук ведер. Пчелка Майя. А у меня вопрос, Быкова. Вот смотри, приезжий человек. Ты ездишь за Светой, значит, 8 часов утра, она начинает свой вот этот вот трудовой подвиг, и чувствуется часов 8, ну, 12 часов, да, она приезжает. Быкова ее, значит, увозит. Ага. А так интересно получается, а почему же Света у тебя все успевает? И за детьми посмотреть, и погладить белье, изготовить, значит, надеюсь, вкусный ужин, обед и завтрак детям. Убрать всю квартиру, а мы помним, какой срач был, да, вот квартиру, говорю, дом, какой был срач, значит, после 7-дневного отсутствия, значит, той же самой Альбины, и все девчонка успевает. И еще Быкова ее запрягает вымывать все на этой, значит, летней кухне. А у меня вопрос, Быкова, а когда ты Свету уже будешь просить выполнять свой супружеский, ну даже, ну как супружеский, наверное, скорее всего, ладно, не будем грубить, долг с Сашей. Ну вот я так думаю, скоро и это будет, ребят. Она к Свете будет подходить: ой, Свет, вот как бы надо, Санек просит, ой, я так упорхалась, иди там на 6 секунд к нему, сходи. А я думаю, так и будет. Я говорю: Быкова, позорище. Опять-таки она показала кадр, как они рядом со Светой. Ребят, Света – это 2 Быковой. Как так можно разжиреть? Я вот этого понять не могу. Ну, а с другой стороны, а почему я задаю такие вопросы? Как на нее не посмотришь, едет в машине, значит, сосет, ребята, ага, леденец, да, перекатывает, значит, с одной стороны щеки, значит, на другую, ага, ну, либо это зуб, либо это леденец, ребята, а третьего не дано. Угу. На стримах постоянно хавает. Как она уплетала эту, я не могу, сковородку попкорна, ну это хоть стой, хоть падай. Быкова, ну на тебя девки смотрят. Я, конечно, понимаю, что этот попкорн не ложкой едят и так далее, но в какую-то вазочку можно было бы пересыпать или хотя бы поделиться со своими детьми. Я говорю, все в одно рыло, вот в эту вот необъятную глотку. Ребята, хоть стой, хоть падай. Ну, значит, что еще было интересно в этом ролике? Ага. Мимимишную сцену Быкова хотела нам показать. Все детишки, значит, мало-мало меньше, сидят на Леонином коврике. Ну ладно, я утрирую, на Леонином коврике сидела только маленькая Вероничка. Подходит Саша, берет Вероничку на руки, и Вероника начинает орать, Вероника начинает плакать. Я что-то не поняла. А что поменялось-то? Раньше с какой любовью Вероника, значит, на твоего вот этого беззубого хрюнделя смотрела, а сейчас... Она его отталкивает, она его, чувствуется, боится. Что же там такое происходит? Что же происходит интересно и удивительное рядом? Ребят, а я с чем хотела сравнить? С кем?
с Ирой Многодеточкой. Тоже у нее вчера вышел ролик, ребят, как они ездили в океанариум и так далее. И Иришка показывала свою булочку, Настеньку, в новом розовом платьишке. Ой, я не могу, ну такая прелесть, ребята, в колготочках. Рядышком сидит сестренка, гладит, целует, вот пирожочка, вот, ну так здорово, Быкова. И твои дети, дети подземелья, полуторагодовалая Вероника, ребят, на улице жарень, видно, Вероника в ботинках. Даже не в ботинках, а в полусапожках. Ты хотя бы смотришь, что на твою дочку надевает эта Саша. Саша там, походу, все. Уже ее, значит, записали в няньки. Ага, Саша сидела около ванны, когда Вероничка купалась на стуле. А вот мне интересно, а куда смотрят органы опеки? Сидит 10-летняя сестра. По-моему, она играла даже в телефон или там что-то смотрела на стуле. Купается в ванной маленький ребенок. Секундное дело подскользнуться, удариться головой об борт этой ванны или просто упасть. Матери без разницы, матери похеру. Мать, не представляете, упорхалась. Закидывала, значит, в стиралку и в сушилку белье, а потом на стриме будут говорить: я так устала, я сегодня целый день стирала, я сегодня целый день сушила, вот бегала, понимаете, вот с простыней, значит, по дому сушила она белье. Вы говорите, вообще охеревшая, просто охеревшая. Ну ладно, значит, про стрим. Ребята, сидит. Понимаете, вот день загробной жизни, не знаю, там кого-то. Вот этот приглушенный свет, голос из подземелья. У меня болит горло. Ой, извиняюсь. Вчера у тебя ничего не болело. Горло у тебя вчера не болело. Вчера у тебя была, что у нее там, тошнота, изжога, отрыжка, я не знаю, там живот у нее пучило, да, газы вот эти, у тебя горло не болело. Тут у нее уже горло болит. Все, я, говорит, буду сегодня говорить. Вот он таким голосом говорил ребятам. Я буду сегодня говорить вот таким вот голосом тихим, ага. И камера, главное, на нее смотрит. Не показывается кровать. Быкова, че, напился твой хрячина-то? Закололи они поросенка, да, значит, этим днем. Нажрался шашлыков и запивал водкой. И лежит сейчас, дрыхнет у тебя на стриме. Быкова, а у тебя не пазарно. Ты сидишь якобы на своей работе. Как ты постоянно говоришь, это же моя работа. Интересно, у нее в трудовой книжке вот прописано вот это вот, да, работа? Ну ладно. А вот это чучело, извините, ебучело, спит у тебя сзади, позади тебя. А я слышала сопение, У меня слух еще хороший, память хериная, а слух хороший. Нормально, да? А значит, когда на стрим прибегают дети, Быкова отключает микрофон. И не очень вежливо, но с улыбочкой на лице, значит, пшикает на них ядом, и детки сразу же сдуваются из комнаты. А хряк у нас лежит рядышком. Ребят, а это как? Это вообще возможно? И у меня еще один вопрос. А где спит Вероника? В ролике Быкова показала, что на первом этаже волшебным образом, значит, появилась раскладушка. Угу. Это по поводу того, по поводу наличия спальных мест у детей, да. Опека же ведь говорит, что спальные места присутствуют, да, конечно. Но я не заметила в этой комнате Вероникиной кроватки. Значит, я делаю вывод. Мать с ёбарем спят на втором этаже. Правильно? Правильно. С ними, значит, еще кто спит? Матрона, Яков. Но Оля, наверное, сделала такой выбор, знаете, чисто из каких-то этических соображений. Ну вот будет Яков и Матрона смотреть на наше совокупление с Сашулей и ничего не поймут. Быкова поймут. Ну вот, я, значит, не про то. На первом этаже спят все старшие, и Леша тоже. Мы его видели, да, значит, в этой одежде, в которой он варит вот эту кончету, которую она в Москву сегодня повезет, да. Угу. Спит на кровати. А где Вероника? Альбины у тебя, пардонец, нет уже неделю. Я так поняла, Федя спит отдельно. Там Федя, понимаете, вот такая вот действительно девица, его не трогать, он постоянно учится. Да, то, значит, на права, то фрилансу, то мультипликации. Ага, только бабла от него нету. С ним Вероника точно не спит. А где спит маленькая девчонка полуторагодовалая? Ни у кого, у опеки вообще вопросов по поводу этого не возникает. И еще о чем я хотела поговорить. Так интересно. Ребят,
прошу прощения, Быкова открывается с новых сторон. Вот алмазом ее никак не назовешь, понимаете, вот кусок дерьма, но грани новые открываются. Значит, про хейтеров она на стриме стала говорить. А мне так понравилось, так понравилось. Оль, прям, ну, молодец, просто молодец. Даешь мне новые темы, значит, для размышления. У нас гром здесь, извините, пожалуйста. Хейтеров она сравнила, ребят, с извращенцами. Да. Вот, говорит, хейтеры пишут свои комментарии, и, говорит, у меня такое ощущение, что они, говорят, из тех породы людей, там, из зоофилов и некрофилов, вспомнила это слово, те, кто что-то делает с животными и, значит, вот с умершими. Быкова, а у меня к тебе вопрос. А откуда же матери 10 детей знать о таких извращениях, Оль? Все-таки был какой-то аспектик в твоей жизни, да? И про зоофилию, и про некрофилию. Оль, ну ты сама себя сдаешь с потрохами. То, что капрофилка конченая, это уже всем понятно. Это уже доказали и так далее кое-кто. Но то, что ты зоофилка... Ребят, ну у нормального человека не будет в голове таких мыслей. Сравнивать кого-то. А, кстати, до этого она сказала, ой, я ненависти никому не испытываю. Нет, если я буду испытывать кому-то ненависть, я, говорит, перестану готовить. Вот ты почему шкура не готовишь. Потому что постоянно в ненависти. Ну, я не испытываю, нет. Но мы, конечно же, все забыли, как она поливает грязью постоянно Евгения Петровича. Вот почему она не готовит. Но я еще вернусь вот к этому разговору про зоофилию и капрофилию. Быкова. Но ведь когда-то ведь тобой кто-то должен заняться. Будут смотреть твои стримы. Будут вырезать вот эти вот твои фразочки. Ты вообще башкой не думаешь. Отбитая, да. Чувствуется, ребята, Санек там прикладывает к ней. И не только руку. Ну что, ребяточки, на этом я вам хочу сказать огромное спасибо. Спасибо, что вы меня слушали. Хочу вам пожелать здоровья. Еще раз здоровья, счастья вам. Спасибо, что тратите на меня самое дорогое. Это свое время. Люблю, целую. Пока!